Улица Серафимовича – одна из самых проблемных в микрорайоне РТС, рассказывает депутат городского совета от этого округа Владимир Безверхий. Дорога, как и множество других, в городе находилась в критическом состоянии, а ведь по ней пролегает маршрут автобуса номер 4 3. Была разбита ну, в течение, не знаю, года почти. Мы не успеваем просто делать. В прошлом году как осенью разбилась она, и пошли зимние эти самые обледенения дожди. И дорога была, конечно, уже не транспортабельная, потому что наши водители стали уже жаловаться о том, что вы проехать здесь не можем. Соответственно, транспорт не будет ходить и так далее. И, собственно, это несчастье для нашей окраины. Специалисты предприятия «Бердянск Стройтрес» во время текущего ремонта бердянских дорог используют две технологии. Латают ямы специальной смесью, а самые проблемные участки асфальтируют так называемыми картами. У нас хорошо сделали в этом году. Серфимовича сделали, отремонтировали и улицу Магнитогорскую. Это вообще была самая больная улица, за все четыре года ни разу в ее деньги не уложили. Это все мы сделали, конечно, благодаря тому, что большинство депутатов проголосовали предыдущую сессию, но смогли с того бюджета, который у нас остался. Вы сами знаете, что больше мы подаем на медицину, на образование, но первоочередное. А вот на дороге осталось почти у нас 8 миллионов в этом году. Но это имеется в виду и дороги, и текущего ремонта, вот типа как этот ямочный и, то есть вот карточный, карцелы, и на да, дороги, которые капитальные. Ну есть капитальные, которые доделать надо в этом году. Работа мажоритарщика не заканчивается привлечением на округ бюджетных денег. К депутату городского совета обратились жители ОСМД «Фортуна» по улице Матвеева, которые попросили благоустроить пешеходную дорожку от автобусной остановки до дома. Решить эту проблему помог Бердянский рай «Агропромснаб». Благодарим нашего депутата Безверхова Владимира Петровича за, за помощь. Нам в, предоставил два куба щебня, краску и известь для проведения субботника. Зимой всегда люди падали здесь, гололед постоянно был. А теперь, конечно, зи, будет сухо и, и красиво. Мы вам благодарим. Это вы тут хозяйка. Занимаетесь, когда к вам не обратитесь, вы вверху умеете людей поднять на субботник и организовать вот это благоустройство, а мы уже общими силами, конечно, стараемся, чтобы в нашем микрорайоне был порядок. Ну, как говорится, в это экономическое тяжелое да, время, так да, минимум тем, что можем помогать, помогаем, а остальное уже вы, конечно, прикладываете руки.